И украинская армия получит от мотор Сич 13 вертолетов. Об этом президент Украины Петр Порошенко заявил во время встречи с коллективом запорожских моторостроителей. О чем еще говорил президент с работниками завода, знает Наталья Маренко. По словам руководителя предприятия «Моторсечь» Вячеслава Богуслаева, этот визит Петра Порошенко в наш город был важен для всех запорожцев, которые ждут от президента Украины дальнейших инициатив в установлении мира в стране, что является необходимым условием нормальной работы предприятий нашего промышленного региона. Проблемы, которые нас волнуют, это новые двигатели. Надо помогать финансировать двигатели ОКБ, если они не сделают новые моторы, нам будет трудно в будущем. Это вертолетная программа. Президента Украины моторостроители встречали в сборочном цехе номер 31, где он смог ознакомиться с готовой продукцией предприятия, авиационными двигателями разных типов и модификаций. Петр Порошенко отметил, что все его усилия направлены на то, чтобы украинцы имели работу, а украинская армия стала сильнее. Подивіться, які, яку ви виробляєте продукцію. І на сьогоднішній день вперше за багато років українські Збройні сили замовили моторсічі 10 вертольотів. Я сказав це дуже добре, але мало. І Українська Національна гвардія замовила, де за кордоном, в Августи, в Белі, на єврокоптері, ні мотор-січі, ще три вертольоти. Президент Украины рассказал собравшимся, что побывал на всех оборонных предприятиях нашей страны и убедился, что с их помощью украинская армия может стать сильной и хорошо оснащенной. Поэтому подчеркнул он, покупать высокоточное оружие за рубежом Украине ни к чему. У нас вся высокоточная сброя в Украине вырабляется. Мы уникальная страна, которая уникальный уникальные таланты, уникальное производство. Наша моторсич І наші КБ луч спільно об'єднавшись, зроблять вам все, що завгодно. І ракету класу повітря Земля, і крилату ракету, і на 5, і на 20, і на 500 кілометрів. Ніхто в світі такого потужного потенціалу, як Україна, поєднано. Ніхто, дуже мало країн в світі має такий потенціал. Президент Украины выразил уверенность в том, что перевооружение, которое происходит сегодня в украинской армии, благодаря работе предприятий военно-промышленного комплекса, значительно повысит ее обороноспособность, и в нашей стране непременно наступит мир. Я встроенный в том, что те приоритеты, какие у нас есть с вами, мир, единство. Впевненість в майбутньому, подолання корупції, створення нової ефективної держави і захист прав кожного окремого громадянина це те, що нас з вами об'єднує. А поки що я, як президент, хотів низько вклонитися і дуже подякувати вам за те, що ви робите на вашому виробництві на Моторсічі. Це складає славу Україні. Дуже дякую вам за це. Слава Україні! Несмотря на плотный график, Петр Порошенко выделил время, чтобы посетить вертолетное производство «Мотор Сич». Модернизированные вертолеты произвели на президента Украины огромное впечатление.